Все знают, что одними из самых полезных являются травяные чаи. Одним из таких является чай из этого удивительного и очень ароматного растения. Для липового чая используют цветы. Липовый цвет промойте, чтобы удалить мелких насекомых и пыль. Выложите цветки в заварочный чайник или чашку, столовую ложку на стакан. Долька лимона подчеркнет аромат липового чая. Залейте горячей водой 90 градусов. Затем накройте и настаивайте 10-15 минут. По желанию добавьте ложечку меда, когда напиток остынет примерно до 40 градусов. В чем польза данного напитка? Противовоспалительное действие, начиная от мышечных болей и заболеваний суставов и заканчивая воспалением дыхательных путей и кровеносных сосудов. Поднимает иммунитет, помогает справиться с депрессией и тревогой. Помогает выводить слизь и мокроту при бронхите. Успокаивает расстройство желудка и снижает воспаление в кишечнике. Липовый чай снижает кровяное давление и предотвращает свертывание крови, значительно снижая риск образования тромбов.